Привет, с вами и сегодня есть видео о всех своих блокнотиках. Давайте же начнем. Первые два блокнотика это из детства, я не буду их открывать, потому что они реально были личными, я их никак не украшала, в них были только записи. Дальше три блокнотика с детства, их мне привозила тетя. Два блокнотика из экспресса, они оба пустые. Дальше блокнотик тоже с детства. Тут тоже много личной информации и интересно перечитать. Два блокнотика опять же с фикс-прайс. Здесь я записываю покупки, а тут секретики. Дальше такой блокнотик с фикс Прайса, Здесь я записываю идеи для и тоже как ежедневник веду. Дальше блокнот ежедневник, но это совсем не ежедневник, это ежедневник-болельник, я его так называю, так как когда я болею, мне вообще нет сил, я Лежу в постели, ничего не делаю и в нем иногда черкаю и рисую. Дальше два блокнотика на сменных блоках. Первый личник Я обложку, кстати, убрала так внутрь. А второй тоже когда-то был личником, но его оказалось неудобно вести именно как личник Я не знаю, пока под что я его буду использовать. И последний два блокнотика с x Этот очень красивый и пока что пустой. А это мой ежедневник. Здесь я записываю какие-то дела. Вот, например. Ну, на сегодня я показывать не буду. И это были все мои блокноты. Всем спасибо за внимание. И пока.